Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія СТЕП має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм тайм. Я тут раніше горіла тому, що ми з оптимізмом дивимося на своє Ну, в плані зими і до весни ми розраховували працювати на старих тарифах. Ну зараз сейчас... К сожалению, повышение тарифа будет значительным, потому как заработная плата составляет львиную долю в рыночном тарифе. Нам удавалось все это время как-то оптимизироваться за счет изменения формы налогообложения, мы переходили с НДС на общее, за счет уменьшения единого социального внеска, за счет снижения продолжительности рабочего дня там для некоторых работников предприятия вот но теперь а, с новой зарплатой тариф придется пересчитывать и серьезно значит цифра вырисовывается порядка 60 процентов мы как и другие предприятия предоставим свои расчеты а, в исполком для их проверки но а, мы предложили а, еще один вариант для того чтобы ну, объяснить как-то нашим предпринимателям, которые работают на рынке КПРТП, для того, чтобы они поняли необходимость этих действий. Значит, мы предложили им привести в бухгалтерию предприятия людей, которым они доверяют, людей с бухгалтерским образованием, скажем, 2-3 бухгалтера, которыми, ну, это независимые люди, скажем, такой упрощенный аудит которые посмотрят эти расчеты, эти изменения и сами объяснят еще предпринимателям, могут в том числе принять и сами предприниматели участие в этих, в этих совместных расчетах, для того, чтобы люди поняли, что здесь нет никаких подводных камней, ничего, ничего лишнего не закладывается. Значит, сейчас, на сейчас могу сказать, что самая большая Самый большой оклад на предприятии будет составлять две минимальных заработных платы. Это оклад директора. И даже при этом, при том, что мы практически все хозработы выполняем своими силами, такое повышение. Значит, если такие, такие расценки не устраивают предприниматели, выхода другого у нас нет. Значит, надо... Надо искать другие места работы и коллективу КПРДП, и тем, кто работает на рынке. Ну, еще могу сказать по поводу <coughs> туалета. Наш единственный в городе общественный туалет, он также его не менет. Эта участь, значит, повышение составит составит порядка 50 копеек, то есть 2,50 за посещение туалета. Я не знаю, много ли туалетов у нас в Украине, которые за такие деньги работают. Но опять же, принимается это в штыки. Люди предлагают ну, этого не делать, закрыть, в общем, ну, любые фантастические версии. Но ну, вы понимаете, там работает человек, которому нужно заплатить зарплату. Там течет вода, которая стоит денег, туалет обогревается. Электричество 2 гривны 40 практически за киловатт. То есть расчеты очень простые, с помощью счетных палочек. Мы от этого никуда уйти не можем, поэтому маем это, что маем. Ну вот у меня все. Если вам действительно нужна эффективная реклама – Телекомпанія «Степ» має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у «Прайм Тайм».